Сегодня происходит акция. Мы есть. Цель нашей акции показать городу, показать, я не знаю, чиновникам, простым жителям города, любым слоям города нас, то что мы есть. Когда существует проблема эфемерная, какие-то люди с инвалидностью, которые почему-то не могут выйти, почему-то не могут идти, это один вопрос. Когда у проблемы появляются лица, это меняет отношение, я это знаю точно. А наш маршрут будет отсюда с Европейской площади до э, площади как бы, перед городским советом. Там нас как, вроде как будут встречать. Мы сейчас никаких требований не предъявляем. Мы сейчас просто показываем, сколько нас. Наша цель э, такая более социально ознакомительная. Да? Безусловно, у нас есть, мы готовы представить представлять свои программы, мы готовы представлять свои предложения какие-то. Но это не про сегодня. Много бордюров, ям, очень неудобных участков, там, где, особенно как у нас любят, между тротуаром дорога, и там обычно лужа, и ты как-то едешь на одном колесе по над стеночкой, как-то, ну, <laughs> сложно. Непривычно для некоторых людей с ограниченной возможностями вот в этом положении быть. Но, по крайней мере, если мы сегодня собирались здесь, значит, этот вопрос не будет стоять на месте. И думаю, как-то мы это будет разрешено. Слоган акции «Побудьте с нами». Якщо хтось захоче протестувати місто на доступність, подивитися, як це просто чи не просто. Наприклад, ну нас будуть такі нескладні завдання: там купити хліба, сходити в туалет, випити кави. Кому цікаво, той сяде, проїдеться. Кому не цікаво, ніякої принеділовки тут немає. Тобто ми не вимагаємо, щоб хтось з чиновників прямо сів і поїхав, щоб ти там був покараний тим, що ти не робив до цього. Якщо захоче, поїде протестує. Якщо не захоче, не поїде, не протестує. мы это все отчетливо понимаем. И при этом я хочу сказать, несмотря на то, что покажется, наверное, странным, в городе проводится большая работа по поддержке людей с инвалидностью. Я не буду перечислять все те положительные моменты, которые на сегодняшний день у нас есть. Это и материальная помощь, это и оздоровление людей, и всякого рода помощь, которая оказывается на программу сегодня социальной защиты жителей города Днепропетровска. Одним из разделов этой программы является работа с людьми с инвалидностью, выделено более 40 миллионов гривен в этом году. Будет ли кто-то от горсовета участвовать в квесте, как рассчитывают и надеются э, организаторы? Я не готова ответить на этот вопрос. Вы но но я... не готовы сесть вот сейчас поучаствовать в квесте, вы лично? Нет. Ну, к сожалению, рабочее время. Да, него... да, у меня рабочее время, я не готова. А чего она не поворачивает? Почувствовать. Как люди справляются с вот этим каждый день в обыденной жизни. Здравствуйте, я прошу прощения, а на пандусе вы считаете, что это нормально стоит ваша Я считаю, что ненормально, но потому что здесь нет. Потому что это приезд для инвалидов. Подождите, даже меня спросите, одну секундочку. В коем случае, не хочу я попробовать и оказаться на вашей... Да. Тяжело очень, катастрофически тяжело. Плюс жара, плюс не очень качественные тротуары, плюс бордюры, через которые ну, самостоятельно проблематично переехать. Я думаю, что без страховки я бы так точно не справилась. Но, не знаю, я довольна, что я попробовала. Мы преодолевали препятствия. Якщо буде е, запит не тільки в людей з обмеженою мобільністю, але взагалі, якщо місто, країна зрозуміє, що це потрібно, що це життя е, є життєво необхідним для, е, для людей, то я так думаю, що у нас будуть відбуватися певні зміни, тому що ну, як ви самі бачили, що місто є недоступним ну, практично повністю.